Вопрос от Андрея Ефимова звучит так. Пока формулировал вопрос, получил на него ответ. 1,9 триллионов долларов США на борьбу с коронавирусом развалит экономику этой страны? Или бюджет безлимитный? Есть ли возможность задать этот вопрос в видеоформате для озвучивания в простом портале? Ну, начнем, наверное, с того, насколько правильным был ответ, что да, действительно, вот эти 11,9 триллиона долларов, которые США отправляют на якобы борьбу с коронавирусом, на самом деле это не только борьба с коронавирусом, это целый спектр задач. Это 1 триллион долларов, которые пойдут четко населению для того, чтобы компенсировать все те их убытки, связанные опять же с коронавирусом. Это 400 и 500 миллиардов долларов, которые будут направлены на другие вопросы, связанные опять же с поддержанием экономики той же Америки и на непосредственную уже борьбу с коронавирусом или, скажем так, вакцинирование населения очень дорогой вакциной, которая разработана была в Соединенных Штатах Америки, которая предназначена, конечно же, только для Соединенных Штатов Америки, и вряд ли она может себя активно проявить в других восточных странах, не в этой далеко западной стране. 1,9 триллиона доллара. Это сакральное число, о котором, конечно же, следует задуматься. Это 1,9. Вы помните, что великий масон Назарбаев ушел 19 числа в 19:00 в отставку. Как раз непонятно какого месяца, не будем сейчас мы про месяц говорить, потому что 19 месяцев не бывает в году. Но вот он ушел как раз этого числа 19 и в 19:00 тем самым дал понять о том, что вот это сакральное число 19 и говорит о завершении его назарбаевской карьеры как президента Казахстана. И сразу же вот в этом же году, в 19-м, следует заметить, что где-то в 19 числах декабря уже стал проявлять себя коронавирус. Конечно, нельзя точно сказать, что именно 19 числа было объявлено о существовании этого коронавируса. То, что называется COVID-19, или COVID-19, это говорит о том, что да, действительно, 19 опять было включено в определенного рода систему восприятия мира, и опять же с помощью все тех же масонских лож. Следует заметить, что экономика Соединенных Штатов Америки, она несколько отличается от экономик всех остальных стран. Отличается и тем, что ее финансовая поддержка этой самой экономики базируется на долларе, и доллар, который непосредственно существует и используется в Соединенных Штатах Америки на потребительские цели, на развитие и другого рода направления. Этот доллар имеет другую цену, чем тот же доллар, который находится за пределами Соединенных Штатов Америки. Скажем так, в третьих странах мира этот доллар стоит намного дороже, все того же американского доллара. Дешевле или дороже мы относим к потребительской корзине и понимаем, что вот в странах третьего мира все тот же обычный завтрак будет стоить $1, а завтрак уже в Америке будет стоить $10. И так далее. То есть можно перечислить и другие страны мира, второго мира, или первого мира. Мы говорим о непосредственно Европейском Союзе, где доллар уже не так отличен от американского доллара, но он все равно, этот доллар, дороже, чем он на самом деле существует в самой же этой Америке. То есть те 1,9 триллиона доллара нужно воспринимать на самом деле не как ту сумму, глобальную, которая видится в третьих странах, как Украина, мы относим эту страну к третьим странам мира,
страна, которая находится под внешним управлением Соединенных Штатов Америки, а все эти страны, как правило, которые находятся под внешним управлением, они являются третьими странами мира. Так вот, в этой третьей стране мира, конечно же, эта сумма 1,9 триллиона долларов кажется фантастически огромной. Поэтому сам Андрей считает, что да, вот эта большая, огромнейшая, да, вот эта вот масса денег действительно может развалить вот этот самый бюджет или саму экономику Соединенных Штатов Америки. Отнюдь. Совершенно по-другому экономика Соединенных Штатов Америки устроена, чем экономики всех остальных стран мира. Мы не будем вникать в подробности и в тонкости вот этого обустройства самой экономики, но заметим, что для Америки 1,9 триллиона долларов – это не та сумма, о которой стоит особо беспокоиться. Думаю, что стоит побеспокоиться о величине 1,9. Вот эта величина как раз нам и говорит о некой завершающей фазе, которая сегодня обозначена в развитии самой Америки. Есть еще интересные такие же числа, которые говорят о том, что у 10% населения Земли находится 90% финансовых средств. И в основном вот эти 10% и существуют в Соединенных Штатах Америки. И другая цифра, где опять же выложены два этих числа, 90 и 10, говорит о том, что у 90% населения планеты присутствует лишь 10% финансовых ресурсов. Тоже 1,9. То есть мы подходим к тому, что в Украине, в самих Соединенных Штатах Америки совершенно иное восприятие экономики должно быть. То есть мы должны понимать, что экономика Соединенных Штатов Америки – это не та экономика, которая имеет место быть в странах третьего мира. Получается, что экономика США в корне отлична от экономики других стран? Абсолютно отлично от экономик других стран мира. Отлично только тем, что Соединенные Штаты Америки насаждают всем странам мира ту модель, ту идею существования, в которой, собственно, они сами и пребывают, функционируют. Давайте мы заметим еще маленький нюанс, что произошло на фондовом рынке, как только появилось вот это вот число 1,9 триллиона долларов. Буквально через несколько дней фондовый рынок стал меняться. И акции американских компаний возросли в основном на 7,8%. 7,8%, да, процентов. И это только начало этого самого роста. Понятное дело, что этот рост и был обусловлен тем, что необходимо будет разницу между первоначальной стоимостью акций и уже конечной, которая через какое-то определенное время обозначится, отправить в бюджет Соединенных Штатов Америки, чтобы они непосредственно залатали те дыры, да, которые могут в нем возникнуть в связи вот с этой программой, которую предложил Байден. Заметим еще также, что огромное количество средств Америка тратит и для управлениями стран третьего и, конечно же, второго мира. Огромное количество средств направляется на борьбу Навального, да, с президентом Путиным. Те же самые средства непосредственно идут все той же команде Тихановской, которая борется с Лукашенко, и не напрямую к ним, потому что, собственно, за самим Навальным и за самой Тихановской стоят целые структуры, пожирающие достаточно много денег. Мы говорим даже о той компании, как Bloomberg, да, которая у него очень недешевая, достаточно дорогая, которую нужно постоянно подкармливать финансами. И вот эта подкормка происходит, опять же, из реалий Соединенных Штатов Америки. Сейчас, в связи с вот этой программой, связанной с восстановлением
статуса Соединенных Штатов Америки после Дональда Трампа, его весьма интересного правления, которое непосредственно Сергеем Лавровым было признано как одним из очень проявленных, активных политических деяний самого же Трампа, да, вот это правление этого Трампа как интересного политика. Вот надо восстановить экономику Соединенных Штатов после этого правления и, соответственно, ни о каких вливаниях во внешние структуры говорить сегодня уже не будет необходимостью, поскольку, как вы понимаете, сами Соединенные Штаты Америки будут направлять все те ресурсы, которые будут освобождать из тех или иных каналов, когда они распределялись по всему миру, в собственный, да, карман, для того, чтобы хоть каким-то образом залатать его после вот этой вот весьма скандальной, да, политической карьеры самого Дональда Трампа. Вот в чем смысл особого подхода к американской экономике, к тому, как она функционирует. И следует заметить, что, собственно, сами Соединенные Штаты Америки, они делают эти шаги вот в сегодняшнее время только лишь для того, чтобы и далее продолжать насаждать миру свою социально-экономическую и политическую модель, да, в которой, собственно, они сами же, американцы, существуют, и которая для всего мира считается как бы эталоном демократического функционирования всех стран и государств. То есть вклад в виде 1,9 триллионов долларов США – это есть попытка сохранить социально-экономическую и политическую модель США для возможности дальнейшего ее экспорта? Вот именно для ее экспорта, потому что Соединенные Штаты Америки постоянно экспортируют в страны и первого, и второго, и третьего мира все те их задумки, связанные с государственным строительством других, да, стран. Поэтому мы понимаем, что сама Америка создает некий своего рода ментальный продукт вот, на уровне идеологии, созданный на уровне особого восприятия мира, на уровне незыблемости идей, строительства вот все того же государства. И вот этот продукт американцы, американская экономика, президенты всех времен, опять же, Соединенных Штатов Америки, они этот продукт экспортировали в весь мир и, соответственно, за счет этого экспорта и получали те дивиденды, которые, собственно, сегодня и присутствуют у тех же Соединенных Штатов Америки. Но мы заявляем еще сегодня о том, что нами уже осуществлено открытие в звуке, цвете и свете. А это открытие говорит о том, что все мы, все без исключения люди, пребывают, как бы уже понятно, не только в эмоциональной, да, астральной иллюзии, которую мы называем наваждением, не только в ментальной иллюзии, которая просто считается иллюзией, но мы пребываем еще и в иллюзии физического плана, то есть той иллюзии, которая называется майей. Если с астральной иллюзией, ментальной иллюзией как-то вот что-то более становится понятным у большинства изучающихся, то вот относительно майи у большинства людей как-то вот не приходит мысль в голову воспринимать всю ту реальность, физическую реальность, в которой эти люди живут, как некую иллюзию. Для большинства из них эта реальность является чисто физической реальностью. Но мы-то сделали открытие в звуке, цвете и свете, доказывая о том, что вот эта самая реальность является ничем иным, как следствием существования субстанциального мира. Именно этот субстанциальный мир, субстанциальная реальность и создала здесь для всех людей эту самую физическую иллюзию, майю. Она создала ее за счет того, что человек слышит на этом физическом плане с помощью своих ушей
ту субстанцию, которая проникает из субматериального мира, он ее ощущает с помощью прикосновений или воспринимает уже как бы с уровня цвета ту же самую субстанциальную реальность, которая проявляется уже тоже здесь в виде субстанции. И опять же свет, который в этой же нашей реальности существует, который исходит из любого вида там, огня, электричества или просто солнца, которое находится в небе, является ничем иным, как опять же проявлением здесь субстанции, которая исходит из субматериального мира. То есть все то физическое существование людей, которое имеет место быть, является ничем иным, как существованием их в иллюзии. Но модель мировосприятия, которая сегодня создана в Соединенных Штатах и которая экспортируется во все страны и государства, говорит о том, что этот мир сугубо материален и ни с чем и никак не связан, а связан только с существованием некого, там, как мы говорим, глаза, который находится на вершине пирамиды и который созерцает, собственно, этот мир как бы сверху. Мы заявляем, что все абсолютно не так. То есть вся та модель, которая сегодня экспортируется Соединенными Штатами Америки, является не более чем обычной ложью, обманом, той же самой иллюзией, мошенничеством, которая используется Соединенными Штатами Америки и ее лидерами только лишь для того, чтобы выкачать как можно больше денег из других стран, убеждая, опять же, жителей всех этих стран о том, что то восприятие мира материальное, физическое, в котором живут все люди, является тем, чем оно есть. То, что это есть не более чем иллюзия, которая создана из реалий субстанциальности и которая уже сегодня начинает просто меняться. Меняться с приходом все того же коронавируса, меняться с тем же глобальным потеплением, которое, как вы понимаете, нисколько, оказывается, не связано с экономической активностью людей. Потому что во время коронавируса, как вы понимаете, большинство из вот этих загрязняющих производств были остановлены, либо просто были приторможены в своей активности. Но при этом климат все равно теплел и теплел. Температура воздуха повышалась. И ученые это заметили. И ученые продолжают доказывать уже с другой стороны, что это потепление связано с какими-то другими факторами. Но никак не с теми, которые имеют отношение к тому, что вся та иллюзия, майя, в которой мы живем, является ничем иным, как результатом активности другой реальности, субстанциальной реальности, которая непосредственно воздействует уже здесь, на наш физический мир. И, конечно же, если мы обратимся все к тем же индуистским богам, то нам станет ясно, что эта субстанциальная реальность функционирует по принципу восприятия или создания мира с уровня бога Брамы. Наша реальность с уровня бога Вишны, а та реальность, которая находится за пределами существования нашей духовной иерархии, функционирует с уровня проявления Шивы. То есть, таким образом нам становится ясно, что наша реальность, реальность второго луча, реальность Вишну или реальность Христа является ничем иным, как отдельной существующей реальности, которая использует иллюзию, которая дается ей, этой реальности, Брамой, индуистским богом. И эту иллюзию она использует только и только лишь для того, чтобы освоить ее и просто в ней функционировать. И как только
это открытие в звуке свете будет обнародовано и будет выдано на гора, понятное дело, что вся та модель, которая сегодня экспортируется из уровня Соединенных Штатов Америки, эта модель перестанет просто работать. Вот почему это число 1,9 проявилось непосредственно в предложении самого же Байдена. Он не задумывался о том, что именно этим он поставил крест на экономике Соединенных Штатов Америки, пытаясь продать то, что завтра уже не будет продаваемо. Но это то же самое, если бы мы на сегодняшний день стали бы продавать те автомобили, которые были еще сделаны в том раннем Советском Союзе. Надеясь о том, что вот эти вот автомобили и бы продавались во всем мире. Мы говорим о «Жигули», о «Москвичах» старых моделей. При наличии уже существования все того же автомобиля Теслы. Но Америка поступает абсолютно идентично. Она вкладывает денежные финансы, денежные средства в то, что завтра уже будет неактуальным. То, что завтра уже устареет. Вот что приведет непосредственно к краху этой Америки. Не завышенные числа, не завышенные цифры, которые вкладываются со стороны президента в поддержание экономики и борьбу с коронавирусом, отнюдь, а в неправильном восприятии, в все той же верхушкой Соединенных Штатов Америки, всей той реальности, в которой они, эти американцы, вся эта верхушка вынуждена пока что существовать.